Это второе видео, в котором мы рассказываем вам о том, что нас удивило в Польше после переезда в эту страну из России. Ознакомиться с первым видео можно будет по ссылке в верхней части экрана. Как и прежде, это не топ или рейтинг, а только субъективный список фактов, которые лично нам показались удивительными. Возможно, сейчас это уже очевидно для большинства, но для меня было удивительно, когда мы первый раз приехали в Польшу, еще будучи туристами, что, несмотря на то, что это страна-член Евросоюза, здесь в ходу своя собственная валюта – злоты. Расплатиться евро, конечно, можно, особенно если речь идет о туристическом центре. По какому курсу – это уже другой вопрос. Но, тем не менее, такая возможность имеется, хотя лучше, конечно, расплачиваться местной валютой, злотами. В последнее время в международных сетевых магазинах цены указываются сразу в нескольких валютах, в том числе в злотах, в евро, в долларах и еще в нескольких. Больше всего по режиму работы от российских отличаются супермаркеты и торговые центры. И первое время очень сложно привыкнуть к тому, что супермаркеты, которые, как правило, в России всегда работают очень допоздна и все праздники открыты, закрываются относительно рано. Например, там 9:30 вечера, 9 вечера они уже часто закрыты. И самое удивительное еще, что они открываются очень рано. Например, в 6 утра, в 6:30 вы уже можете сходить за покупками. И кроме того, что они рано открываются и рано закрываются, они не работают в праздники и воскресенья. То есть нужно заранее планировать свои покупки, если какой-то праздник религиозный накануне, когда все открыто, или воскресенье. Естественно, чтобы не было каких-то неудобств, есть сеть маленьких таких магазинов «Жабка», которые работают в праздничные и воскресные дни. Там, естественно, немного другой ассортимент, чуть дороже цены, но без необходимых продуктов вы не останетесь. Единственное, там может немного отличаться режим работы, например, какой-то может чуть позже закрываться, какой-то пораньше, и они там отдельно об этом пишут, но если понадеяться на какое-то общее расписание, можно остаться у закрытой двери магазина. Сейчас в Польше очень обсуждают вот эти вот закрытые воскресенья, не торговые, и некоторым людям это кажется очень неудобным, потому что в субботу создаются большие толпы в супермаркетах, когда все в единственный перед выходным днем приезжают закупаться, и многие считают это неудобным и хотят вернуть торговые воскресенья. Пустыри. Мы живем в относительно благоустроенном районе, здесь очень много домов, постоянно строятся новые. И первое время, когда мы прогуливались, было странно, когда между домами новыми с благоустроенной территорией встречаются пустыри. То есть это заброшенные участки земли, часто поросшие травой, иногда на них есть строительный мусор. И они располагаются прямо часто между двумя уже заселенными действующими домами. Скорее всего, дело в том, что не решены какие-то вопросы о принадлежности земли или, возможно, не оформлены документы. И на самом деле в этом ничего странного, но просто удивителен именно сам тот контраст, который можно увидеть между уже жилым домом с прилегающей к нему территорией и заброшенной землей прямо рядом с этим домом. Первое впечатление о городе как о более чистом и благоустроенном. Мне кажется, это в первую очередь создается именно за счет такого продуманного благоустройства, когда это все планируется и качественно выполняется. И немаловажную роль в этом играет отсутствие открытой земли и грязи, соответственно. То есть, например, если в российских городах с этим большая проблема, там может быть чисто, убрано, не будет мусора, но везде вот эта пыль, грязь после дождя, потому что это не продумывается как-то и оставляется на то, ну, как есть, так есть. И кроме того, еще и хорошая ливневка. После дождя вы можете спокойно пройтись в кроссовках, вам не нужны будут резиновые сапоги какие-то, не остается грязи и луж.
Конечно, все бывает не так радужно. Бывают какие-то участки земли, где нет собственника и нет какой-то ответственной организации, которая бы за это отвечала, и там бывает грязно, и бывает лежит мусор. Но это скорее такие исключения. Как правило, все очень чисто и благоустроено. Шумовые щиты. В России они тоже устанавливаются, особенно в последнее время. Правда, они ставятся в основном на трассах и закрывают какие-то населенные пункты или деревни, через которые проходят крупные дороги, так чтобы пыль и шум от машин, которые постоянно ездят по такой трассе оживленной, не так сильно досаждали людям, живущим в домах рядом с этой дорогой. Здесь, в Кракове, я впервые увидел, что такие же щиты могут применяться и в черте города для того, чтобы уже защищать городские постройки от дороги, по которой ездят машины. Первый раз, когда я еще только приехал в Краков на машине, для меня это было удивительно. Я, естественно, ехал по навигатору, и были щиты вдоль трассы. Потом я вроде заехал в город, но самого города было не видно, потому что по краям дороги тоже стояли эти шумовые щиты. И потом я внезапно приехал. Все, я на месте. Сейчас, по прошествии определенного времени, проживая рядом с дорогой, около которой установлены эти щиты, я могу с уверенностью сказать, что это отличная идея. Потому что порой, гуляя даже прямо рядом с дорогой или идя куда-то по делам, вы не слышите того шума, который идет от автомобилей со стороны дороги, и также они защищают от пыли, грязи, которая может налететь. Традиционная проблема прогуливающихся хозяев со своими собаками то, что газоны после этих собак и обочины дорог выглядят непрезентабельно. Хозяева за собаками не убирают. Здесь, в Польше, пытаются с этим бороться. И есть такая специальная инфраструктура для того, чтобы хозяевам было удобно соблюдать чистоту за своими собаками. Например, есть специальные урны, куда можно собачьи отходы выбрасывать. После того, как ты их собираешь, они стоят очень часто и очень удобно, не нужно куда-то далеко бежать или что-то с собой нести. И на газонах везде расставлены таблички с напоминаниями, что или здесь нельзя выгуливать собак, или обязательно нужно за ними убирать. И они встречаются очень-очень часто. Ты точно об этом не забудешь, только если как-то принципиально не будешь это соблюдать. Кроме того, есть рядом с нами, например, такая специальная огороженная собачья площадка, где есть такие какие-то, я не знаю, как их назвать, детские, как на детской площадке есть развлечения для детей, а это для собачек, чтобы они что-то перепрыгивали, лазили как-то, какую-то активность для них придумали. И это тоже все огорожено и очень удобно, там можно спокойно выпустить свою собаку без поводка. Первое время очень радует, что все так хорошо организовано в этом вопросе, все подготовлено для того, чтобы ты соблюдал эти правила, что убирал за своим питомцем, чтобы город был чистый. Но со временем ты замечаешь, что не все еще готовы соблюдать эту чистоту, не все готовы пользоваться этой инфраструктурой, и в конечном итоге все остается на совести людей. Дружелюбность коллег на работе. Сразу хочу отметить, что мне посчастливилось, мне всегда везло работать в хороших коллективах. Буквально пару раз с коллективом были проблемы, и я просто в таких организациях не задерживался. Здесь, в Польше, в моем новом коллективе трудовом, в котором я работаю, ко мне тоже отнеслись хорошо, но это было, в принципе, ожидаемо, потому что, когда устраивается новый человек, тем более иностранец, ты испытываешь к нему первый интерес, просто потому что он из другой страны приехал, носитель другой культуры, и также у всех людей есть, естественно, желание показать себя с лучшей стороны. У меня были опасения, что по прошествию этого первого этапа, когда ты интересен всем только потому, что ты иностранец, придет
новый этап, когда ты так и останешься в статусе иностранного работника, ну, как бы есть и есть, а все остальные заняты своими делами и как-то немного от тебя дистанцированы, но, на счастье, это не произошло. Хорошо то, что по завершению этого первого интереса хорошие отношения остались, что мы также можем обсуждать какие-то новости, делиться своими мнением, впечатлениями, обсуждать какие-то вопросы, и все это несмотря на имеющийся языковой барьер. Очень много польских флагов во время национальных праздников. Естественно, это не удивительно. Это нормально, когда во время праздника повсюду появляются флаги страны, в честь которой, собственно, этот праздник. Удивительно то, что они появляются не только у каких-то организаций, администраций, то, что со всем, что связано с государством, но и просто на балконе житель без проблем вывешивает флаг, чтобы показать как-то свою солидарность тому, что он рад этому празднику. И, например, в России, по крайней мере в Уфе, не часто увидишь во время праздника российский флаг на чьем-то балконе. Еще одно большое и крайне неожиданное для меня отличие заключалось в том, что на польских автозаправочных станциях ты сначала заправляешь свой автомобиль, после этого вешаешь пистолет, идешь и оплачиваешь то количество топлива, которое ты залил в бак, и потом уезжаешь. Я не знаю, как сейчас это организовано в России, но раньше, по крайней мере, было так, что ты подъезжаешь к заправке, ставишь пистолет в бензобак, идешь, оплачиваешь то количество топлива, которое ты хочешь залить себе в машину. После этого возвращаешься, заправляешь, вешаешь пистолет и уезжаешь. Первый раз я с этим столкнулся в свой самый первый день, когда я приехал в Польшу и заправлял машину. К сожалению, сотрудники АЗС не говорили по-английски, а я в тот момент вообще не говорил по-польски. И, да, это было весело. Польская весна. Мы уже как-то снимали видео об этом, ссылка на него будет в этом ролике, но хотелось бы еще раз отметить, что когда ты приезжаешь в более теплый климат из более холодного, наверное, самое впечатляющее после зимы, то, что на тебя производит именно впечатление, это весна, что она более длинная, более цветущая, такая красивая. И, например, даже в этом году, несмотря на то, что весна была холодная, и очень похожа на нашу весну, которая в Уфе бывает, все равно это было небо и земля. Если понравилось видео, то подписывайтесь на наш канал, не забывайте выразить свое мнение в комментариях и, конечно же, рекомендуйте видео друзьям. До встречи!